Всем привет! Знакомство с компанией Emativa продолжается. Сегодня на тесте предварительный усилитель серии Bass X. Это бюджетная линейка, хочу напомнить. Предварительный усилитель PT100. Обычно на тесте я вначале проверяю технику, потом ее прослушиваю, ну и потом уже, естественно, какие-то выводы. Здесь уже я, наоборот, уже прослушал всю технику, потому что я ее слушал совместно с усилителем мощности А300. Суперкомплект. За такие деньги, конечно, это просто подарок. Кроме аналоговых входов, есть, конечно, входы и цифровые. То есть есть встроенный цифроаналоговый преобразователь, способен принять сигнал пред и оптический, коаксиальный. Есть разъем для подключения модуля Bluetooth, отдельная опция. Есть вход USB, то есть можно подключить компьютер, например, там свою фонотеку с HD-файлами, и прослушивать все это через свою систему. Причем не требуется никаких драйверов, все встает, вот я подключил буквально несколько секунд, тут же сразу появилась надпись, что Emativa, PT100 там и так далее, то есть все, да, все определило. 20 секунд, все настроил, все, никаких проблем нет. Итак, хочу познакомить с данной моделью, что она может. Внешний вид ее точно такой же дизайн, как и усилителя мощности А300. То есть толстая фронтальная панель, красивые стильные накладочки. На передней панели есть разъем для наушников с левой стороны. Пробовал я подключать наушники, очень даже приличное звучание, очень приличное. Дальше есть переключатель, соответственно, селектор переключения входов. Можно выбрать оптический, цифровой вход там и так далее. С правой стороны расположена небольшая круглая ручка, регулятор громкости. Кстати говоря, регулятор громкости имеет диапазон 80 дБ, огромнейший. Задача у меня, безусловно, упростилась, поскольку измерения уже делать не надо. Это просто смысла никакого не имеет. Там заявленные параметры после нуля, там еще запятая, еще 0,00 и так далее. То есть все это действительно совпадает, судя по тесту А300. Ну и возможности даже карточки моей ниже, чем возможности предварительного усилителя, поэтому это все бессмысленно. Подсветка идет в голубом цвете. Кстати говоря, он не такой уж вот яркий, там, думаю, вот ядовитый. Нет, такой слабенький цвет, там все как бы нормально. Активируется из стендбая вот центральной кнопочкой. Включаем, сразу идет приветствие, рассказывает, что это за модель, показывает, потом возвращается на ту громкость, которая была установлена в последний раз, и, в принципе, аппарат готов к работе. Управлять можно устройством вот таким вот стильным пультом. Пластиковый пульт, переключение треков, да, там включение, выключение. Вот такая интересная игрушечка. Сейчас я покажу, что находится сзади, то есть какие терминалы, разъемы есть. И потом покажу, что находится под крышкой. Задняя панель предварительного усилителя PT100. С левой стороны расположен очень стильный винтик для заземления кабеля от винилового проигрывателя, вход от винилового проигрывателя, причем есть возможность выбора головки MM или MC с подвижной катушкой или магнит. Далее расположены линейные входы, это CD, например, проигрыватель, и AUX, то есть можно выбрать какой-то другой, любой аналоговый источник. Выходы. Главный выход находится с правой стороны, левый правый канал, и выход на сабвуфер, если вдруг захочется подсоединить еще и сабвуфер. Можно подключить выход монофонический или подсоединить стереофонический выход, и суммирование тогда уже будет на сабвуфере, на усилителе сабвуфера. Далее.
входное гнездо для FM-антенны, то есть можно подсоединить антенну и пользоваться тюнером, то есть это полноценный будет уже ресивер. Цифровые входы, их соответственно у нас здесь 4, это коаксиальный, оптический, USB и Bluetooth. Соответственно, входы коаксиальные и оптические принимают сигнал 24 бита 192 кГц, и USB принимает сигнал с разрешением 24 бита 96 кГц. Но проблем, в общем-то, с воспроизведением файлов нет. Я сейчас покажу, каким образом решается эта проблема. Для подключения Bluetooth модуля, это отдельная опция, нужно взять отдельный модуль Bluetooth, подсоединить, и можно, соответственно, выполнить соединение с Bluetooth устройствами. С правой стороны расположен выключатель питания и гнездо для подключения силового кабеля. Слева расположен выход триггера, то есть можно подключить триггер, например, к усилителю мощности, и можно включать одним пультом управления, соответственно, сразу два блока. По поводу коммутации компьютера и входа USB, я настоятельно рекомендую использовать вот такой кабель, то есть обязательно, чтобы был, в общем-то, шумодав с одной и с другой стороны, да, вот такие вот ферритовые здесь стоят кольца. Это значительно снизит помехи и повысит качество звучания от цифрового источника. То есть в данном случае это будет у вас компьютер, где расположены HD-файлы. Под снятой защитной крышкой видно, что присутствует минимализм, свойственный для аудиосистем бюджетного уровня. Тем не менее, схемотехника и грамотная компоновка позволят добиться высокого качества звучания. Блок питания импульсный. Есть защита схемы по питанию. Плата обработки аналоговых и цифровых сигналов связана непосредственно с входными разъемами, что безусловно плюс. Сейчас я хочу рассказать об особенностях воспроизведения файлов, если разрешение файлов выше, чем 96 кГц, 24 бита. Я использую плеер, например, JRiver, есть и другие плееры, то есть проблем никаких нет. В настройках, соответственно, можно выполнить так настройку, что если файлы имеют разрешение выше, чем 96 кГц 24 бита, соответственно, их можно конвертировать в необходимый нужный формат и вывести на уже предварительный усилитель PT100. JRiver читает все абсолютно форматы, включая DSD 64, 128, 256, и поддерживает частоты дискретизации выше 700 кГц. То есть все абсолютно читает, поэтому никаких проблем нет для того, чтобы прослушать файлы, например, с разрешением выше, чем 96 кГц 24 бита. То есть понятно, что конечный будет результат 96 кГц 24 бита, но это будет достигнуто путем внутренней конвертации. Конвертация идет 64-битная, очень все идет правильно, поэтому никаких проблем абсолютно нет.